Страхування береже нервову систему на українських теренах. Досвід страхування майна та здоров'я ще не такий популярний, як у Європі. Та останнім часом клієнти починають розуміти страховиків та більше довіряють їм. Одна з наймасштабніших вітчизняних страхових компаній, інго Україна, представила оновлену команду у Черкаському регіоні, який вважає активним та цікавим. Що стосується розвитку бізнесу в регіональній регіонасіті. Для нас это является главным моментом для обеспечения присутствия в региональной сети, в первую очередь для обеспечения качественного сервиса для розничного бизнеса. Доля на сегодняшний день, доля региональной сети составляет приблизительно в районе 30% от общего объема сборов приемов. Эти Ці же ж показатели мы ми будемо ставити на будущие періоди. Пока никаких серйозних отклонений в этой області у нас не відполагається в пріоритеті. Цивільне, туристичне, медичне та страхування нерухомості. Сьогодні клієнти можуть отримати консультацію від активного агента по телефону або онлайн, не виходячи з дому. Наше розвиття в дальніше, так як у нас зараз повністю нова команда по Черкасському регіону. Мы планируем удержать тот уровень и клиентской базы, и уровень сборов страховых премий, удержать на том же уровне с наращиванием клиентской базы. Сейчас как бы страховая компания переходит на новые уровни, там это будет и электронный полис, и это онлайн зеленая карта как бы идет, это будут это новые сервисы, которые появляются, как бы это для клиента будет и новое, и своего рода интересно. Знаете, есть пословица, на другом берегу трава зеленее, да, то есть я пойду куда-то туда, и там станет все гораздо лучше, гораздо интереснее, поэтому... Это не есть, вот в бизнесе это не есть какая-то эксклюзивная ситуация, не есть какое-то там супер событие, что вот там ушла там команда. Команда ушла, мы набрали новую. То есть в компании есть технологии, которые на самом деле позволяют компании работать и обслуживать существующих клиентов, находить новых клиентов и предоставлять им качественный сервис. Это первое. В компании есть по сути активы, которые и ликвидность, и защита, которые позволяют нам выполнять эти обязательства абсолютно без разницы, какая команда работала, или какая команда, или какой продавец, или какой человек привлек этого клиента. Для нас все клиенты очень ценные и они равны между собой. Если у нас есть какой-то клиент, если есть принятые, принятые на себя обязательства, то мы эти обязательства вынуждены выполнять и выполняем всегда. Все більшої популярності набуває медичне страхування. Нині воно коштує від півтори тисячі гривень і включає швидку допомогу, обслуговування та медикаменти. Почому так головніше, поки що там ні кіндаматеріальної ценності, ніж наше там здоров'я. Да? и здоровье своих там, членов, членов семьи. Тем не менее, мы видим, что да, прогресс в этом направлении есть. И страхование именно физических лиц, то есть не в рамках корпоративного бизнеса, когда работодатель страхует, а в рамках именно частной инициативы, когда приходят семьи, семьи там, обычно это жена, да, то есть, которая говорит мужу, что нам надо как бы заботиться там о своем здоровье, вот у нас дети там маленькие или там уже повзрослее, то есть давай как бы будем страховаться, потому что жизнь такая штука непредсказуемая, да, то есть иногда кажется, что танец, да, но ничего не случится и раз упал, очнулся гипс, да, то есть вот, э, вся, всякое случается. Много заявок поступает также к нам э, через интернет, это онлайн заявки. Люди пользуются читая также какие-то интернет-ресурсы, журналы по страхованию, они там могут автоматически заполнить онлайн-заявку, как бы оставляя там свои контактные данные. Мы делаем просчет, ну, например, вот сегодня утром, придя на работу, у меня сообщение, что как бы есть онлайн-заявка по продукту КАСКО. Мужчина купил новый автомобиль, и он просит рассчитать каску. Ну, я считаю, как бы в наше время как бы, клиент, не выходя из дому, он может получить данную консультацию с расчетом, со всеми входящими данными. Это как бы такое преимущество.